Привет! Это проект «Иду в поход Карелия». Твой помощник в проекте Иван. Мы с тобой сегодня идем в поход. Сначала идем в поход, потом, как ты понял, плывем в поход. Также идем на лодке по реке. Река называется сегодняшняя Коколаньоки, она же Костер-река. Назовем мы сегодняшнюю серию Костер-река 2. Первая часть у нас уже выпущена с тобой. Вот. Посмотрим, что же будет дальше. Немного прокомментирую. Река Коколаньоки. Так, ну что о ней можно сказать, что я не знаю. Ширина ее, ну, примерно от 10 до 20 метров. Глубины от мелко по колено можно перейти, где быстрое течение, есть места. А есть глубины, я слышал, там 4 метра, где-то вот так вот. Вот. Берег тут по ходу видео будет, ну, видно, какой вот есть и обрывистый, и пологие берега, лиственные, кустарником заросшие. Слушай, какой здесь божественный запах. Просто великолепие какое-то. О, березку бобер свалил, он обскорлупал всю эту шкурку. И вот здесь тоже вон видно, ствол подгрызен. Вот так вот нам с тобой приходится преодолевать эту речку. Вот точно могу сказать, что в этой реке есть рыба. Да? И по всем правилам она должна была быть поймана. Однако то ли наживка, то ли приманка не та, то ли еще чего-то. Тут вот солнце светило не так. Ни одной рыбинки нам с тобой не получилось словить. Вот. Ну, от этого путешествие наше с тобой не потеряло нисколько. Вот. Достаточно было той природы вокруг, которая вот. И вот интересно заметить вот в путешествии, да, вот двигаешься, вот течение несет вперед, да, несет, и хочется увидеть, что ж там дальше, что ж там дальше, и одновременно остаться здесь и вот понаблюдать вот за этими красотами, за всеми. Вот хочу немножко о воде тебе сказать, вернее, о ее цвете, да.
Вот примерно такого цвета есть вода в этой речке. Единственное, в начале лета, да, с весны, когда активное таяние происходит, она еще более мутная. И после дождей может быть даже цвета такого, как молоко, густое такое, топленое молоко. Какая-то норка у нас появилась. Вот на этом отрезке запах был просто, ну, не очень из приятных. Все виной тому вон тот объект с отверстием. Это, я так предполагаю, тушка какого-то животного погибшего. Остатки бывшего моста. Вот это все бобер навалял. И сразу объел. Тут ты видишь следы, отпечатки лап бобра. Их по ходу нашего путешествия встречалось очень много. Просто не все попали в видео. Бобер берега истоптался. Знаешь, это удивительно, какие только находки не встретишь в природе, да, вот коряга застряла между двумя стволами деревьев и скрипит, да, как бы под действием течения. Знаешь, весь наш поход, да, все наше путешествие с тобой, нас преследовали просто удивительные запахи, самые разнообразные. Природа распускается, раскрывается, вот черемуха, просто везде вот эти цветы черемухи. Папоротник раскручивается, он еще не раскрылся, но раскручивается. А вот здесь вот ты видишь скворечник, но это не скворечник, конечно, для более крупной птицы оставили охотники, наверное. Хозяин здешних мест все-таки показался нам. Вот он здесь вот сидит под корягой.
Вон он черненький из воды торчит. И, знаешь, производил он такие действия. У него, знаешь, хвост такой плоский у бобра. И он им хлопает для отпугивания противников, врагов, да. А вообще-то бобры хорошие инженера-строители. Такого понаделают порой на водоемах. Здесь мы с тобой расстаемся. Хочу извиниться перед тобой. 0,01%. Вот все, что я могу, наверное, показать тебе. Остальное это нужно личное присутствие только. Все, пока. Ой, не плачь, девка, да не рыдай, да кори очи не втирай.